Добрый день, с вами снова компания Дайваши. Я Дмитрий. Сейчас мы в городе Чернигове, где осуществляем строительство семипостовой мойки самообслуживания. На данный момент здесь прокладываем контур теплого пола. В данном случае используем 20-ту Для теплого пола видите подножка подстелена под теплый пол также металлокаркас мы сделали здесь исходя из ветра нагрузок труба 150 на 150 стенка толщины 7 миллиметров семипостовая мойка размещена она в таком интересном формате ввиду того что границы участка позволили нам разместить ее в этом варианте 4 поста мы видим впереди и три поста мойки самообслуживания здесь у нас чуть-чуть выдвинутая техкомната и большое помещение предусмотрено под офис, также кафе и тех помещения, в котором будет установлено наше оборудование. Тех здесь 7 на 7 что даст возможность хорошо и удобно расположить само непосредственно оборудование, аппараты высокого давления и так далее. В данном случае здесь будут установлен наш аппарат Extra Clean Wash Plus 2017 года с пьезокнопками. Также здесь будут жидкокристаллические информативные дисплеи. Также система мониторинга с полной экономикой. И здесь будут у нас установлены энергосберегающие узлы. Ну, при стандартном решении это у нас 5,5 кВт потребления в час то в случае установки энергосберегающих узлов порядка 4 кВт в час у нас идет потребление электричества. Соответственно, воды и химии меньше тоже. О всех новостях мы вас будем информировать на нашем канале. Также на следующей неделе здесь будет осуществляться заливка окончательного слоя бетона. под грузовой бокс размещены они не горизонталь по вертикали для того чтобы длинный автомобиль грузовой бусик который заезжает на этот пост мог помимо ширины ширины обхвата он также может длину обхвата брать полностью автомобиль